улыбался в ответ. Ну что вы? На мне ведь ни перышка нет, ни крыльев, ни клювы. Кроме того, яйцо так мало. Я велик для них. Все звери лесные вокруг собрались. Кричали, шумели, давились от смеха. Слон Хортон на дереве. Что за потеха? Он может теперь и по небу летает. Ведь он себя, кажется, птицей считает. Он может теперь и по небу летает. Ведь он себя, кажется, птицей считает. Смотрите, смотрите, они закричали. Такого нигде мы еще не встречали на дереве слон. Как забавно, как ново. За несколько цепей всегда и везде смеялись над странным слоном на гнезде. Алле! А! А я вас не брошу. Все будет в порядке.